Здравствуйте, с вами Николай Куприков. Мангуст против львов. Нет, это не город в Западной Украине, это животное. Lions are supposed to be the kings of the jungle, but no one told this plucky little mongoose, who dramatically took on these 4 lions and escaped with his life. Да, король джунглей называется. Раскороновали. И кто это сделал? Мангуст. When photographer Jerome Gillimore came across the pride in Masai Mara National Park, it looked like... Мангуст – хищное животное тропических стран с пушистым хвостом, похожее на крупную крысу. Это Google дает такое определение. Зачем он так обидел крысу? Крупную крысу. Я все понял. Мышь – это мышь. Крупная мышь – это крыса. Крупная крыса – это мангуст. Rather than staying safely beneath the surface, he re-emerged, even more determined. Семейство кошачьих конфликтует с семейством крысиных. Реально, львы застремались. Take the fight to the lions. А вы знаете, почему он такой крутой? Потому что это Рикки-Тикки-Тави, Рикки-Тикки-Тави. Мангуст съедает какую-то травку, которая будто бы лечит его. Когда я кашляю, мой кот квакает. Хорошо, что не... Вот такое видео. Знаете, есть передача «Реакция Вассермана», а это реакция кота на кашель. Прекрасное утешение во время бронхита. Год назад мне бы очень пригодился такой кот. Ваш кот квакает во сне, когда вы кашляете? Купите суперкаталку, и вы забудете про кваканье. Вы вспомните про скрип. Нафига козе баян? Она и так веселая. Вот зачем коту каталка? Каталка коту зачем? Я катал кота на каталке. Видео из раздела «Бывает же такое». Ж – это союз. Rory McIlroy and note of a goat. Tough fairway to hit, taking the aggressive play. Hung this a hair right. Я поясню. Это гольф. Его очень интересно смотреть и комментировать. И вот мужик бьет клюшкой по мячу. Мяч летит. Он летит. Летит мяч. И он попадает в карман зрителю. Ха-ха! Вот это поворот. Clipped a little of the trees. Into one of these trees just right of the fairway and then literally fell straight into the pocket of a spectator that was actually trying to get out of the way. Как? Как вообще такое возможно, я не могу понять. Да, мяч сначала попал на дерево, но карман находится сбоку. Если бы это была корзина с яйцами, а тут карман. Тоже не пустой, конечно. Это как надо выпячивать свой карман? Он что, на карачках смотрел гольф? Так как счастливый болельщик подтвердил, что он не сходил с места после падения мяча, ирландцу Рори Макилрою разрешили вбросить мяч без штрафа. Очень нужная информация. В воскресенье утром шагаю по дороге, а навстречу мне идет бабка задом наперед. Я серьезно, чешет задом. Я хотел вас спросить, может, я чего не знаю? Может, по телевизору объявили, что это помогает от головокружений или улучшает работу вестибулярного аппарата? И вы знаете, она не ограничилась 2 шагами. Я прошел мимо, а она продолжала идти задом. Как в фильме Газетова. Подписывайтесь, если понравилось, жмите большой поднятый палец, рассказывайте друзьям. Ссылки на оригинальные видео в описании. Видео на обзор отправляйте через форму на сайте в разделе «На обзор».
Дядя Коля зазывает послушать и посмотреть кавер на песню «Дельфина весна» под акустическую гитару и аккордеон. И еще маленькое объявление. В Таллине в культурном центре Линда-Киви можно увидеть мой портрет. Автор моя зрительница Ирина Крохотка. Галерея находится на 2-м этаже культурного центра. Вход свободный. Если я правильно понял, она работает до конца сентября. Так что, если вы таллинец или собираетесь в гости, заходите. Ну, или можете отправить туда какого-нибудь родственника. Более точная информация у меня на сайте. Сука, 20 минут 12-го, блин. Купите супер-каталку, и вы будете прокляты. Ваш кот квакает во сне, когда вы спите. В вашем сне квакает кот. Тогда мы идем к вам. Еще матерное объявление. Новый шедевр антиугонки. Отличная альтернатива сигнализации. Я